Это как бы эрзац. Вот как есть эрзац кофе из цикория? Вроде кофе, вроде коричневая. А у тебя нет ощущения, что твой мир. И там ты не свой, и тут ты вернулся не свой. Ты не к себе вернулся. Ходите, привет. привет. Я уже тут что оделась, чтобы получше было. все это вырвало и вылетело. У меня была монстера 25 лет, у меня был аспарагус 40 лет, рос. Первый цветок, который я увидела, когда я вернулась, это был спарагус. Я решила, что это знак, и я его купила. Он же, он же у меня снова будет 40 лет жить. я человек кофе. Последнее мое предвоенное приобретение. Я его очень давно хотела, поскольку он был безумно дорогой. Ну вот, спасибо, он пережил войну. Я когда вышла замуж, мы жили сначала в Черкасской, мы пытались снять кусочек дома у хозяйки. И родился сын, я уехала в Мариуполь к маме рожать. Там была. За это время муж снял квартиру на Алексеевке, там настроили первые дома. И через, наверное, год мы, пожив на квартире на Алексеевке, получили малосемейку. Муж ее отремонтировал сам. Ходил на лыжах с Алексеевки через лес. Ходил чинить. Потом, я помню, мы купили первые шкафы, и он на санках их перевез. И жили мы там, дочке было 14, сыну 16. Но мы не 10 лет жили, мы лет 15 жили. А потом купили эту квартиру. Приехали сюда, очень долго делали ремонт, потому что купили с большими долгами. Потом сын закончил, нужно было образование давать, дочка. И лет 10 мы ее ремонтировали. Ну вот, отремонтировали перед самой войной, мы за где-то год сделали кухню. Я после болезни не могла сгинаться и в полочке лазить. Мне надо было, чтобы все выдвигалось. И я эту кухню сделала вот именно под себя, чтобы сто лет жить и ей пользоваться. Вот мы ее поставили <coughs> весной, а не прошло и года, как пришла война, и нас выгнала. После 23-го было 12 ночи где-то, и пошла техника. По окружной жутко тарахтела и жутко воняла дизелем. И я начинаю идти в другую комнату и слышу взрывы. И я бегу в зал, выглядываю из балкона. Ну, у нас остекление, но все равно, что ты выглядываешь, и вижу, горит, горит горизонт вон туда, за березками за нашей больницей. Просто все, всполохи, все, и взрывы такие. И я набираю тут же детей, потому что только с ними разговаривала. Набираю, говорю, ребята, война. Они говорят, мама, <laughs> какая война, ты о чем? Я говорю, ребята, вы что, не слышите? Послушайте. Где-то в 7 утра пришли соседи наши и говорят, может, пойдем в подвал? Что-то делать же надо. Мы приходили, была еще вода, был газ, мы что-то готовили, там картошку в мундирах варили, и все это несли вниз. А когда выключили отопление, а его выключили, то было холодно настолько, что я не знала, как я, оказывается, когда ты с животом в пол лежишь, ты согреешься больше. Неправда, что ты согреешься в позе эмбриона. Нифига, но слава богу, не было отопления дня три только. И все время у нас работало радио. Телефоны почти не брали. Туда же идут лесенка в тот подвал. Мы вылазили на эту лесенку, но не выходили, чтобы... потому что бегали, прям стреляли по самим, самому поселку. Очень много было людей с оружием. Там, конечно, вообще не оборудовано там было страшно, и какие мы были тоже дураки. Там вот эти огромные трубы с горячей водой, там огромные трубы с канализацией, там трубы, там, ну, все, плюс электрика. И спали, мы там две недели вот прожили. Конечно, было страшно, потому что дом подпрыгивал, обстрелы были ужасные. И мы еще какие дураки были, у нас этот подвал не запирался. И мы еще ночи три проспали с открытой дверью. К нам пришли наши военные, сказали, ребята, вы сошли с ума. Тут бегают все вот эти, кого мы разбили, они по лесам вот тут бегают, по нашим всем этим пансионатам, детским лагерям они прячутся, а у вас просто тут заходи пожалуйста, и вы тут все спите. А если бы завалило, нам бы капец было. Но это все равно было не так. Я не знаю, как можно было находиться в тот момент в доме, ну, в квартире. Дети нам с первого дня говорили, едьте, едьте, едьте. Машина есть, все есть. Мы машину потом волонтерам оставили. Все оставили, вот ключи от всего. Пользуйтесь, берите еду, берите все, что хотите приехал друг сына моего, очень близкий. Мы вышли в 8 утра, а в 9 мы уехали с ним на вокзал железнодорожный. И мы собрали вот документы, больше ничего. И мы когда поехали, вот тут возле наших столбов написано «Харьков», стоял пост. И нужно было останавливаться и показывать документы, что въезд в город. И мы, когда притормозили, начал обстреливать град. И этот бедный солдатик, он залез под свою машину. Это, конечно, было страшно. И вот это все вокруг взрывается. И Стас Ильичев кричит, что делаем. А мы все такие перепуганные, мы не знаем, что делать, он за рулем. И он ударил по газам, и мы не знаю, 200 километров, пошли в город. А за нами стояла машина э -э -э. черкасская или с русской. Они погибли. Мы приехали на железнодорожный вокзал, а туда не пускают. Просто не пускают, пускают. Огромная толпа. Люди бросают чемоданы большие, собак больших. Не пускают. Куда с собаками большими? И это, это плач стоит, потому что Люди ну, понимают, что животные погибнут. И мы стояли часов шесть, наверное. И пускали женщин с детьми. Все. Вот женщины с детьми проходили, проходили, проходили. Пускали 20 человек обычных. И снова женщины с детьми. Вот как перед приходом поезда там за час. Пускали. Потом час стоишь на улице под дождем, под снегом, в воде. Шла уборщица, и вечером уже было поздно. Мы уже думали, мы ночевать будем. И она говорит, идите на перроны и стойте, будут ночью идти какие-то электрички. Просто стойте, да, холодно, но вы сядете. Там 12-й путь. Стоит электричка. Куда поедет, мы не знаем. Но куда-то на западную. И мы сели в эту электричку. У нас было как селедки. Мы ехали, мы не думали, что мы правильно делаем. У нас было желание развернуться и ехать домой. Но мы когда увидели город, мы поняли, что надо выезжать. И не, и не себя спасать, а просто задачи людей уже в, ну, в больших годах, что ли, как можно больше жить для детей. Пока мы живы, дети наши дети. И у наших внуков есть бабушка и дедушка. мы открыли новости и увидели свой дом. Мы видим, что это наш дом, но кто может поверить в это? А потом мы открыли чат, и там было очень много фотографий уже от наших пятихатских и от знакомых. У меня не было два года, ой, год и два месяца, а мужа не было год. И вот мы при, приехали, когда я захожу, и нет котов. У меня два кота. И я этого кота оставила подруге с едой, совсем. И он у нее погиб под обстрелом. А второго отвезли, <как> успели передать маме в село. Он напротив фермы, видимо, там травили крыс и он буквально через месяц там тоже погиб. Да, они одновременно были взяты нами с улиц и на таком расстоянии жить друг без друга. Вот гады, чтобы их подняла и не опустила с их войной. Ну что ж, здравствуй, здравствуй наш Дим, э, ридный. Так, тут... Ага. Пыли с палец, ну это еще еще дело по О, о, да, тут правда стена трошки вывалилась. О, ну то вот так и дело. Самое главное, что двери. Двери, здесь, я здесь, чего здесь, не ожидал, они цели. Даже хрен если стоит. Ну, будет чем вечером занятость. Вот этой стенки не было вообще. Она вся упала к соседям. Вот этот пол сделал город. Ребят, мы бы его сами в жизни не сделали. Ну, если тут была трещина, вот что бы мы с ним делали? Мы бы просто не заходили в эту комнату. Раньше в этой комнате жили дети, когда приезжали. Это была комната для детей. Тут были их фотографии, тут был их диванчик, тут был их стеллаж с их вещами. У сына тут даже был свадебный костюм. И там был зимний сад, то есть там стояли с цветами и сюда вот были с цветами подставки да и полки. Вот это вот все конечно взрывной волной разрушено, и мы закрыли, потому что я не знаю, когда мы это сделаем, но так вроде как приличнее. А трещина пошла, вот она идет, вот эта стенка тоже вся, вот ее, она шатается. Но в принципе жить то можно. А там сгорел наш свадебный большой альбом э, первых лет, а те фотографии, которые в той комнате, у нас там было типа иконостаса все завешано, все сгорело, конечно. Одну фотографию вынесла, а, сейчас я вам ее покажу. Я ее оставила, потому что ее невозможно. Ну тут тоже сейчас я вам, ну тоже видите вот дырочку. А так закрыл вроде бы и хорошо, вроде чистенько. Наши веревки не сорвала, представляете? Смотрю. Вот смотрите, что стало с фотографией. Но она пережила удар. Ну вот мы ее. Я ее оставила. Хотела выкинуть, а потом думаю нет, это реликвия. Тут тоже трещины. Но тут понятное дело, что все. Я его гвоздиками. Присовываю, чтобы не так было видно. Я не вернулась домой, я не ощущаю это как дома. У нас с соседями двери не закрывались. Мы всегда утром проснулись, пришли, как вы тут. Они пекут пирог, ко мне приходят. Я делала бижутерию, у меня получалось очень красивая бижутерия. Я что-то сделаю, волоку им подарить. Но то, что их там нет, для меня шок. О, вот оно. Вот это то, что, что, что мое, то, что я нашла. Вот я, на, ну, я поняла, что вот это мое. Вот это мне нравится. Но тем не менее, у меня ничего не, не продается. Я только дарю. Вот дарить у меня получается. Должно быть внутреннее равновесие и спокойствие. Что ты понимаешь, вот ты села, и у тебя там 6 часов впереди, и ты сидишь спокойно, а тут оно раз тревога, или что-то бахает, или... и ты такой вскакиваешь, а что, как это все собирать. То, что... А чтобы это сделать, это надо кучу вокруг себя, и ты ее не можешь собрать, потому что у тебя завтра снова за ним садится. Может быть, я получу, привыкну к войне, получу внутреннюю спокойную такую э, основу и буду заново делать. Пока нет, пока не могу. Я когда приехала, у меня еще не прошел страх. И, и, и каждый час это сирена, и каждый. И, и меня, например, колбасит. Не знаю, ты все время зашнурованный. Ты когда раньше приезжал домой, ты закрывал дверь, ставил чемоданы, и у тебя было фух, ты дома. У тебя стены защищены, дом крепость. У меня чемодан не разобран. У меня сумка с документами не разобрана. Вот так эти вещи тут и, и находятся. Вот видите. Я добавила только вот этот платок. Мне так спокойнее. Я знаю, что я, э, машина в гараже заправленная, мы за этим следим. И что если что, так мы схватили и побежали. Вот помидоры у нас тут живут. Видите? У нас в Родичах там участок. Ну, не в Родичах, а с этой стороны Черкасской участок. Первое, что сделал мой муж, это, конечно, посадил там все. А как же? У нас там огурцы растут, кабачки, ну, там зелень, чеснок, лук и помидоры. Плантация. Ну, теперь пошел урожай. Теперь мы сумками возим оттуда. Уже ну, банок, наверное, 30 я закрыла. Но мы надеемся, что мы все это отвезем нашим защитникам. Да, головная будет боль найти или волонтеров, или кого-то. Я только на это рассчитываю. Вот пока я разговариваю, вспоминаю там семью, да, забываешь. Там рассказываю про бижутерию, да, забывается. Только посмотрела в окно, сразу все вспоминается. Но мои дети пока меня не зовут. <с> так что я правильно сделала, что я уехала. Пусть передохнут. А дальше будет видно. Уже очень хочется победу. Очень. Господи. Где моя спокойная жизнь называется? Сколько раз я смотрела с этого балкона и было все мирно?